Другой режим, да, точно. Блять, сколько дыма-то, а? Да, там где-то этот Максим в тумане. Вот, так видно, вот так видно. Хорошо, машем. А если туда пукнуть, то можно насрать в костер. а ты через фильтр, блин. Через фильтр пухнуть? Ну да. Охуенно. Ну чисто веселя, в смысле. Чтоб, если что, унес, мне, так сказать. Безопасно от Лучше костра. не уносить до машины. Ну зачем? От костра главное унеси.